Давай! Бей его! Ух ты, Его сначала оторвать, а потом он одну оторвал, а вторая еще залипает. Нет, брони не... О, иди сюда! А ну, залезь! Все, мне надоело. Я тоже вроде. Ты свирепый. Не справился с управлением. Что значит усталость? Устал, значит устал. И бомбочки. Штопор! Это бомбочки, если бросал. Да, в воду, да? Валера, штопор! Прикубов как он? Так. Че, разгоняешься, потом диагонально. Правый, левый стик влево вниз, а правый вправо вверх. Такой кувырок офигенный получается. Покорись. Так? Ну так вот плюхнул. Все практически. Да ты что? Я же что-то тарахтел, потому что боялся потерять связь, да и потерял же из видео. Он комфортно летает. Да. Это же болезнь. То, что вот от него требует, он не выполняет, но пытается. То есть сказать, что там где-то что-то работает. Немножко ветра и немножко Ну, поплавки еще немного будет. И она так чувствуется, как будто потеря сигнала. Потом чуть-чуть гадаешь, вроде все замечательно. Один закрыть. Да, и где-то читал, народ не рекомендует телефон рядом. Говорят, подбивают. Кто-то писал, в столике отверстие. Передачи.
Ключик положил. На газу! Нажала, нажала. Я, которая дальше. Ну, это же она и есть. Она ничего. Не маленькие волны потерли. А волнам лучше. Подбрасывает класс, а? А на тех волнах, помните, что вообще прикольно было? А если там сделать Валера крылья красивые, О, шарик, Оля, нас. Догони. Брейки хочется. А те управляемые, это на какой-то О, дрифт! Что это такое? Нормально. По чуть-чуть. Молодец. Он вас ждал. Я иду на дачу. У меня вот трудотерапия. Вообще не срабатывает. Замечательно. Ты с собой там будешь брать, что ли? Доставай, выезжай. Давай. Ну раз идет еще старый, кстати.